Здравствуйте, друзья! Рад приветствовать вас на канале Бывалый Трейдер. В сегодняшнем видео, в одном из циклов по Price Action, я хочу с вами поговорить о таком сетапе, о таком паттерне, как пин-бар. И в конце этого видео я вам покажу такой интересный сетап, как двойной пин-бар. Он не очень часто на рынке показывается, но он вполне хорошо работает. Пока что ни в книжках, ни в статьях, нигде я его не видел. Можно так сказать, я его сам заметил, сам протестировал. Может, где-то вы видели подобное. Я в этом не сомневаюсь, потому что он очевиден, но очевиден для тех людей, кто наблюдает за рынком и за ценой и пытается найти какие-то закономерности у рынка, да. А таких, как мы знаем, очень мало. Большинство думает, что здесь все легко и просто. Но бинарные опционы — это не просто кнопочка buy sell. Это упорный труд. Так просто заработать на бинарных опционах у вас не получится, ребята. Ну, давайте приступим к рассмотрению нашего сетапа пин-бар. Вот здесь я вижу подобное. Может, из вас кто-то и знает этот паттерн. Он практически в любой статье о Price Action и в любой книжке по Price Action он стоит на первом месте паттернов. Итак, что такое пин-бар? Пин-бар — это то есть свечка, у которой малое тельце и большой хвост. То есть тень этой свечи в принципе должна быть размером от общей длины нашей свечи примерно 75% и выше, а тело 25% там и ниже. Обычно пин-бар берут во внимание возле каких-то ключевых уровней, то есть не где-то в центре движения цены, а именно возле уровней. Вот как мы здесь видим, видите, вот здесь был уровень, да, зеркальный уровень. Вот здесь мы видим пин-бар практически без тела. Это такой интересный, крутой пин-бар, практически без тела. Если у пин-бара есть еще маленький хвост ниже, как у нас, вот мы видим медвежий пин-бар, и у нас маленький хвост ниже, его обычно называют носом пин-бара. А вот такие, вот здесь мы видим один пин-бар, второй пин-бар. На минутке пин-баров можно видеть очень и очень много, и поэтому их нужно уметь читать. То есть как по ним торговать. Обычно пин-бар нужно брать во внимание, как я уже сказал, возле уровней. Вот здесь мы также видим уровень, да. Консолидация цены. Консолидация — это обычно уровень, и уровень очень хороший. Мы видим длинные хвосты у свечей снизу и видим практически от одного уровня они отталкивались, потом пробили, да. И это уже можно считать уровнем, но именно не одну точку, а определенную зону. Как мы здесь видим, пин-бар своим хвостом не доставал прям тютелька в тютельку к уровню, но это считается уже уровнем. Как по пин-бару вообще торговать? Еще есть много нюансов у пин-бара при торговле на бинарных опционах на таких маленьких таймфреймах, потому что можно возле уровня увидеть и 2-3 пин-бара, а цена все равно пойдет на пробой уровня, даже не откатившись. Ну, в нашем случае она откатывалась и здесь, и здесь. Но есть такие варианты, что есть возле уровня пин-бар и сразу же цена пробивает уровень. Поэтому нужно следить еще и за пин-баром, как он двигался. Он был резвый или он был такой вялый, да? Это можно заметить, если не следить за пин-баром, за его движением, как он двигался. Может, он за 2-3 секунды до закрытия этой свечки он был практически возле края хвоста, да, и потом вернулся обратно за 2-3 секунды. Мы на графике вроде видим пин-бар, но по сути, если бы мы за ним следили, то мы бы видели, что практически в конце закрытия свечки медведи надавили. И здесь уже нужно было бы воздержаться, то есть мы не понимаем, что куда. Но для того, чтобы мы понимали, резвый пин-бар или нет, проще, если мы не следим сильно за ценой, а просто периодически открываем график и смотрим, есть у нас сигналы или нет. Но я все-таки вам советую смотреть за ценой. Мы можем наложить просто тиковые объемы. И вот, когда у нас есть тиковые объемы, и мы смотрим сигналы, мы видим пин-бар и мы видим объем тиковый. По этому тиковому объему мы можем определить, был этот пин-бар
такой в движении сильном, резвый или нет. Если бы он был вялый, у нас бы тиковые объемы были по сравнению с предыдущими очень малы, да. А если наш пин-бар был очень резвый, у нас объемы побольше, да. Мы видим на этом пин-баре объемы достаточно такие большие по сравнению с предыдущими, последними свечками. Это у нас означает, что здесь была борьба возле уровня, боролись сильно как быки, так и медведи. Но мы видим, что все-таки медведи надавили, не пустили. И мы могли уже по тому, что видим, что была борьба, и медведи все-таки надавили. При том, что здесь еще уровень, да, возле уровня обычно пин-бары только на уровнях воспринимаются. Мы могли входить на понижение, да, на 3-4 минуты после закрытия этого пин-бара. Если у нас есть сочетание, что здесь была большая борьба, это видно по объемам, мы видим, что это и пин-бар, и уровень, и большие объемы. Здесь также мы видим, что по сравнению с предыдущими, как на этом пин-баре, было сильное движение, но мы не поднялись выше предыдущих наших объемов, да. Видно, что этот пин-бар был такой вялый, да. И понятно, что здесь не сильно еще шла борьба, значит мы еще не достигли того уровня, где должна бы быть борьба у нас, где медведи уже хотели бы сильно надавить, да. А уже на этом пин-баре мы видим, что мы поднялись выше в объеме и этой свечи, мы видим, что мы даже преодолели этот пин-бар. И здесь у этого пин-бара у нас достаточно большой хвост. Мы видим, что здесь уже борьба достаточно серьезная. Это видно по резвости нашего пин-бара. Мы могли входить, да, мы могли бы на этом войти, но нас еще останавливала именно объемная часть, что он был не сильно резвый. Если бы мы следили за ценой, то мы бы видели, что он был такой вялый. И не сильно двигался, не сильно здесь еще и боролись за уровень. А вот здесь мы видим, уже за уровень начали бороться. Поэтому и поднялись тиковые объемы. Тиковые объемы это нереальные объемы рынков, это просто движение цены по тикам. В принципе, это такой индикатор для тех, кто не следит за рынком, не сидит возле цены и не наблюдает за каждой свечкой, как она себя ведет. Они в принципе в помощь при обнаружении хорошего сигнала при пин-баре. У пин-баров есть разная своя особенность. То есть если пин-бар с длинным хвостом, и скажем это у нас медвежий пин-бар с длинным хвостом, если он закрывается зеленой, хоть красной свечкой, но у него длинный хвост, он считается уже пин-баром, то есть медвежьим пин-баром, он учитывается. Но есть такие пин-бары с коротким хвостом. То есть по сравнению с предыдущими свечами, да и по сравнению со своим телом, вот предположим, это мы также могли как бы считать пин-баром. Вроде хвост больше, нежели тело. Не на 75%, конечно же. Но он в принципе выглядит как пин-бар. Есть пин-бары с короткой тенью. То есть там уже не сильно обязательно, чтобы 75% и более была тень. Но этот, к примеру, пин-бар мы не считали бы медвежьим, потому что пин-бары с короткой тенью и с закрытием бычьей свечи, то есть с закрытием зеленой бычьей свечкой, это не считается уже пин-баром. Если бы это, как мы видим сейчас, типа пин-бар, но с короткой тенью, и мы закрываемся, в случае с медвежьим пин-баром с короткой тенью, мы закрываемся красной свечой, то есть медвежьей свечой, это мы уже считаем медвежьим пин-баром с короткой тенью. В данном случае, когда мы рассматриваем именно медвежий пин-бар, потому что движение у нас было на повышение, мы уперлись в уровень, и здесь мы уже ищем именно медвежьи пин-бары. И если пин-бар с короткой тенью закрывается бычьей свечой, это мы не учитываем. Если у нас пин-бар с длинной тенью, и мы закрываемся, к примеру, бычьей свечой, это мы уже считаем пин-баром. То есть, надеюсь, это понятно. Есть пин-бары с короткой тенью и есть пин-бары с длинной тенью. Но если мы ищем медвежий пин-бар, и у нас медвежий пин-бар с короткой тенью закрывается бычьей свечой, это мы не считаем сигналом. Медвежий пин-бар закрывается бычьей свечой, но с длинной тенью, это мы считаем сигналом. Идентично у нас получается с направлением с бычьими пин-барами.
То есть вот, к примеру, здесь, да, у нас есть бычий пин-бар, бычьей свечкой он закрывается, и у нас длинный хвост, в принципе, это можно считать пин-баром. Сейчас где-то на графике я постараюсь вам найти, вот скажем, есть у нас пин-бар. Можно считать, что он с короткой тенью, потому что, ну, здесь у него точно не 70% именно хвост, нежели вся свеча. Это у нас как бы мы ищем здесь уже медвежий пин-бар, но он с короткой тенью и закрывается бычьей свечой, это не сигнал. Вот здесь, скажем, это у нас пин-бар с носом, отличный пин-бар, медвежий пин-бар. Он закрывается бычьей свечой. Мы его уже считаем как сигналом и уже считаем на понижении. Вот здесь мы видим маленький пин-бар. Он у нас и с носом, есть у нас и хвост. Вот скажем, короткая тень, да, даже по сравнению с предыдущими тенями, это у нас очень короткая тень. Это у нас также внутренний бар, который мы рассматривали в предыдущем уроке. Но мы видим, это у нас уже можно считать, он с короткой тенью, но это можно уже считать бычьим пин-баром. Потому что свеча закрылась зеленая, бычья свеча и пин-бар. Это уже можно считать бычьим пин-баром. Итак, здесь у нас есть уровень. Ну вот, у нас уровень. Вот здесь мы видим хороший уровень, и здесь хороший уровень. Цена 2 раза его тестировала. И на этом уровне мы видим бычий пин-бар. Вот у нас бычий пин-бар. Вот на этом бычьем пин-баре мы могли входить. Не нужно, скажем, дожидаться еще каких-то подтверждений на пин-барах и так дальше. Нужно смотреть, мы видим, что он был очень резвым, быки давят, медведи выдохлись. Здесь наш сигнал. Мы видим, что объемы прям колоссальные по сравнению с предыдущими. И здесь у нас прекрасный сигнал на вход. Да, не каждый пин-бар будет отрабатывать. Мы с вами уже это обсуждали. И я буду в каждом своем видеоуроке вам объяснять, что не обязательно, что не должны все сигналы, сетапы отрабатываться 100%. Должны отрабатываться в большинстве своем, чтобы мы были в прибыли. На бинарных опционах, ребята, нету такого, чтобы вы пришли и за неделю, месяц стали миллионером. Невозможно. Здесь так же, как и на любой работе, нужно вкалывать. Нужно вкалывать, работать, сидеть, наблюдать и смотреть. Нету здесь золотых гор. Да, здесь можно заработать больше, чем на обычной работе. Здесь можно подняться хорошо, но здесь также нужно хорошо и вкалывать. Все это нужно учитывать как бизнес. У нас должны быть и потери, и прибыль. Но если прибыль превышает потери, это можно считать уже прибыльным бизнесом. Поэтому не нужно воспринимать это просто бинарные опционы как две кнопочки, угадал, не угадал. Нужно работать, ребята. И нужно воспринимать все достаточно серьезно. Каждая сделка, которую вы делаете, у вас должна быть продумана. И вы должны составить хороший аргумент для объяснения самому себе, почему я здесь вошел. Не просто мне показалось, что здесь вот есть сигнал, просто мне показалось. Нет, вы должны аргументировать свои действия на рынке, на бинарных опционах и так дальше. Не для кого-то, самому себе, чтобы вы понимали и учились на своих ошибках, чтобы вы могли эти ошибки впоследствии обрабатывать. Понимать на будущее, что вот я в таком случае ошибся, нельзя так делать. А теперь я хочу вам показать где-то на графике двойной пин-бар. Он очень интересный. И он уже ищется не возле уровней, а по тренду. Вот, нашел. Они редко появляются. При активном рынке они появляются намного чаще, нежели при таком вялом движении. Но вот здесь мы видим двойной пин-бар. Смотрите, то есть это у нас движение на повышение. И когда мы в таком тренде движемся и видим вот подобный сетап двойной пин-бар, то есть один в одну сторону, второй в другую сторону, это нам сигнал о неопределенности рынка. То есть рынок не может определиться, куда ему двигаться, а в принципе рынок движется туда, куда ему проще. И если у нас движение на повышение, и мы видим такой двойной пин-бар, конечно же, больший процент вероятности на то, что рынок продолжит свое движение на повышение. Вот таким сетапом, двойной пин-бар. Его нужно учитывать только при каком-то движении. Ибо на повышение, ибо на понижение. И может быть такой пин-бар, что один бычий пин-бар, второй медвежий пин-бар. Это внутри движения.
И мы после закрытия второго пин-бара входим в сторону движения. Сейчас где-то я... вот еще отличнейший вариант. Смотрите. Один пин-бар, второй пин-бар. И смотрите, внутри движения у нас два пин-бара. Двойной пин-бар. Вот такой интересный. И при закрытии этого пин-бара в сторону движения цены. Сейчас много польется комментариев, в какое время экспирации. Время экспирации также в зависимости от активности рынка, конечно же. Ну, в данном случае это у нас так, 20-23. Это у нас еще Америка торгует, рынок активен. Можно входить и на 2-3 минуты. Если это у нас на открытии Европы, такой еще рынок не очень активный. Особенно на Азии можно входить и на 5 минут. Но я, конечно, советую вам торговать только в активные фазы рынка. Больше сигналов, больше возможностей и больше вероятность получить свой профит. Надеюсь, вы поняли, как торговать по двойному пин-бару. Из 100% 80% этот сетап отрабатывал себя. Но его только нужно торговать при каком-то движении. Движение, и где-то в центре движения, центр движения легко в принципе заметить, где-то в центре такого движения мы видим такой двойной пин-бар, неопределенность рынка. Конечно же, скорее всего, рынок пойдет в сторону своего движения, туда, куда ему проще. Так что, ребята, изучайте пин-бар. Я вам в принципе плюс-минус объяснил, что такое пин-бар, как его торговать и что такое двойной пин-бар внутри движения. Так что, ребята, тестируйте, пробуйте, учитесь, торгуйте, учитесь торговать правильно, нормально. Не ведитесь на какие-то сигналы, потому что сигналы, это, на мой взгляд, это полнейший бред. О сигналах я думаю, что я запишу видео, что я о них думаю и что я думаю о людях, которые дают такие сигналы. Учитесь, торгуйте, не сливайте, тестируйте мои сетапы. До новых встреч!